Друзья, не проходите мимо. Классический большой камин Элизабет с колоннами, с резьбой, с красивыми завитушечками. Все привыкли, что классические камины должны быть белые, слоновая кость, с золотом. Это все верно, но другие цвета тоже никто не отменял. Вот сегодня у нас камин покрыт такой вот серой замечательной эмалью. Смотрится роскошно. На самом деле, кому такой стиль подходит, обратите внимание, какие возможны красивые цвета. Нестандартные, да, немножко. Размеры у данного камина: ширина 1,30 м, высота 95 сантиметров, глубина 40 сантиметров. Топочки сюда устанавливаются разные. В описании под видео будет ссылочка. Нажимайте, и там подробно все расписано, с каким очагом, сколько стоит. Вот сейчас здесь установлен очаг Dimplex Symphony 2608. Это не самый дорогой, который сюда можно поставить, но считается один из самых лучших. Максимально реалистичные дровишки сделаны, прям вот как будто из костра вытащили. Обратите внимание, даже под дровами даже зола вся с жаром дышит, да, и как огонечек вьется, да, то есть сделано очень здорово. Кто вот не знает, даже сразу и не поймет, что это всего лишь электрический камин. Конечно же, есть пульт в комплекте. С пультом можно управлять яркостью, подсветкой кирпичной кладки. Обогрев можно задавать определенную температуру. В общем, вот именно в данном сочетании это прямо вот очень хороший вариант. Обязательно подпишитесь на наш канал. Подписчикам канала у нас скидка. Более того, обязательно смотрите раздел акции и скидки. Возможно, именно данный камин будет в этом разделе находиться. Там скидка составляет и 20%, может и 30% составлять. Не упустите возможность приобрести шикарный камин по хорошей оптовой цене. Спасибо за просмотр. Ждем ваших заказов.